Доброго ранку, вітаємо у нашій студії гости. Єлизавета Посаковка, акторка дитячого кіножурналу Байки Поліна та Іван Кондрашенко. Це учасники новорічної казки з міста Полтава і Вікторія Ванжанова, директор і центру Ольга, директор благодійного фонду Відкрита Україна. Доброго ранку, доброго ранку! новий рік, час підводити підсумки. Давайте розкажемо, які найцікавіші заходи були проведені, що запам'яталося найбільше. Да, Новый год. Конечно, все, подводим итоги, но у нас был очень насыщенный декабрь. Мы провели конкурс «Всеукраинские миссии Мистер Кит Синема». Дети выступили, их отобрали на, на участниками детского жюри на международный кинофестиваль «Некст». И мы в Одессе побывали после этого. Были детки из Мельницкого, из Полтавы, из Кировограда. И очень приятно было, что мы были на открытии фестиваля международного и могли уже представить и наших победителей, и мы отобрали в Кировограде. Кроме того, мы успели съездить на конкурс Top International Model в Харьков. Да? Наш коллектив также занял первое место. Это все декабрь. Угу. Вот. И мы продолжаем работать в сфере кино. Ну, малого кино, да? Кстати, с праздником. Спасибо, Сегодня Сегодня, да, кино. кино. Боже, Вы видите, как, да, вы как да, знали. Мы, мы не успели пришла. посмотреть еще да, интернет, но мы хотим сниматься в кино. И вот мы уже отсняли три серии детского киножурнала «Байки». И э, на нашем кинофестивале «Кит Синема» был такой региональный кинофестиваль, куда, где представлены были фильмы не только Кировограда, а из других городов. Гран-при занял Харьковский, э, Харьковская киностудия. И мы им отправили Гран-при. А нашим участникам за один из наших фильмов "Чудеса воспитания" получил номинацию фильм нашего места. И вот как раз я Лизе передам дипломы для всех участников этого фильма. Поэтому мы вас тоже поздравляем с Международным днем. Кино. Я думаю, что сейчас все хотят сниматься в кино и пускай в, нашем, в нашей стране также будет как можно больше интересных, хороших и добрых фильмов, в том числе с участием наших детей. Короче, как сниматься? Как бывает снимальный процесс в байках? В первый раз, когда я пришла на съемочную площадку, я очень волновалась, потому что я в первый раз пробовала себя вообще в кинематографии. И потом, через время... Я уже привыкла, и мы с девочками, с которыми я снималась в нашей серии, фильме, уже постепенно начали привыкать и справляться со своими вообще. А какой, причинам... Какая роль была? Роль? Я была продавец. Вообще в серии у нас была задумка такая, что девочки приходят за одной эксклюзивной парой туфлей. И четвером или втроем дерутся за нее а я пытаюсь всех разнять там показать кому то что есть еще одна пара то есть ну я была так ну, добрый полицейский. Да. Да, да. современные девушки которые хотят быть красивыми да. поэтому э, ну вообще же киножурнал байки это такие истории веселые для детей школьного возраста поэтому дети сыграли все э, хорошо себя сыграли да Дальше у нас были еще съемки еще более маленьких детей, но сюжеты такие подбираются именно под деток, которые... Ну, вот. А по поводу маленьких детей, как их эмоции? Как, как сниматься? Они еще э, не снимались, они будут сниматься в январе. Они, а они были э, на э, конкурсе «Новоричная каска», которая происходила, этот конкурс, в Полтаве. И я была первый раз, хотя дружим с Полтавой, э, мне очень понравился, потому что действительно это была новогодняя сказка в красивом театре имени Гоголя. Э, прекрасные декорации, новогодние все герои, поэтому у нас там был, были костюмы новогодних, новогодних героев и представления многих стран и традиций. И дети рассказывали, и о, как отмечается Новый год в Англии, в Ирландии. Так что мы многое нового узнали. Мы, честно говоря, представляли традиционно Деда Мороза и Снегурочку. Да? Вот ты Снегурочка была? Что ты сказала? Давай, Полина. Я Снегурочка маленькая, снежная девчинка маленькая. С Новым Роком вас летаю, счастья, радость и О, вам, молодець. пожалуйста. Ну, на Снегурочку вона похожа. Вона крашиленька, світленька з блакитними очами. Розкажіть, які конкурси були? В чому ви брали участь? Перший конкурс, який був. А -а -а. Первый конкурс был у меня в Кировограде. я занял первое место. Нет, в а Полтаве, в Полтаве. Полтаве. Какие были у нас там? я а -а -а. тебе похвастать за человек, человек занял первое место. Полцов. Так, а в Полтаве? В Полтаве тоже первое место. Он стал королем новогодней сказки, да? Ну, дети просто первый раз, они, может быть, еще теряются. Были сказочные герои, новогодние герои были, карнавальные были костюмы у нас шикарные, да? Ну, это понятно, все короли и королевишные. Все это было. Действо красиво, да, понятно, вечерние костюмы, и кроме того, поскольку это конкурс и модельный немножко, то и были коллекции, зимняя коллекция от магазина Антушки. Но то, что мне, например, понравилось, я считаю, детям, э, организаторы сделали поездку нам на хутор «Диканьки». Вот, и мы не успели сбросить вам фотографию, но там это э, целое действие, такой перформанс был, когда и Гоголь молодой появлялся, и Солоха, и черт. И вот Ивана, конечно, фотографию я сделала с чертом, то, конечно, чертик такой симпатичный, а Ваня немножко перепуганный. Вот, но тем не менее, такие конкурсы хороши, что мы узнаем и какие-то традиции, и историю того региона, в который мы приезжаем. Поэтому я думаю, что это. Тоже полезно, ну плюс познакомились с детьми из других городов. А, скажите, будь ласка, а буду братусть в съемках байки? Там бороть участие выключены дети, правильно? И а можно стать участником, к чему видвиду имидж центр Нет, нет, нет. Мы провели, мы уже говорили, мы провели открытые кастинге. Это дети из другого, кстати, творческого объединения, mix uh models, -huh. да, то есть у нас есть дети, которые просто пришли из регионов ну, в смысле, из области. Поэтому мы всех приглашаем. Кстати, хотела сказать, нам очень нужны взрослые, медийные лица. Поэтому, если вы позволите, мы вас в следующей серии также хотим пригласить для участия в съемках. Ваше мы участие поможет детям. Дмитрий, вы видите, Бой вы наконец. Шанс. Да. Это был шанс. А мы посмотрели просто харьковские фильмы, одесские. Они все равно приглашают и своих ведущих, и у них есть известные актеры, да. Вот, поэтому у нас же тоже есть известные люди. Поэтому мы вас будем приглашать, если Маша ты при чем? <связано> придем, а, придем, придем, все придем. У нас следующий уже на, э, про кастингу прошли у нас мужская тема. Дмитрий идет. О! У нас все мальчики будут, поэтому нам нужен такой тренер. Понятно. Тренер это будет... А девушки ты. есть так. их много, Мария, поэтому... Не, ну, таких красивых нам все равно надо. Ой, ну, спасибо, А вам, короче, наступный кастинг, в Колыго Ой, Мы это уже в новом году. Я хочу еще просто сказать, вот в конце, ну, конец нового года, и мы вчера провели очень такую красивую, благотворительную уже акцию в торговом центре Депот. Вот фотографию нам уже подарили, где участвовали детки из имидж-центра Ольга из детского дома. «Наш дом» и из э, центра реабилитации деток. Да? Э, магазин э, «Депот», магазин «Фокстрот», «Чудо-остров», э, как называется еще там у нас игровая, «Игробум». Да. Вот все откликнулись, и дети три часа провели, ну, действительно тоже в сказке, поэтому я думаю, что и э, в следующем году э, такая вот благотворительность со стороны граждан Кировограда, она будет давать позитивные результаты, и дети, наши Подружились и получили главное, что мы получили удовольствие от общения. Поэтому я хочу в новом году всем пожелать счастья, благополучия, здоровья, успехов, чтобы в каждой семье царили добро и красота. Да, Ваня, ты тоже хочешь что-то сказать? Да, хотела еще ну, дополнить, Пожалуйста. что в Кразелене еще мы были. Ага, и в Крэзи Лэнди мы были. Вот такое дополнение. Ну, ты же хотел еще подарочек подарить? А, да, это сувенир с Полтавого. Ух ты, дякую. Это вам Доранковой кавы, сувениры из Полтавы. Боже, прямо в верши складаются. Ну, это я уже сейчас сложила, покажи Посмотреть тогда. Посмотреть можно? Спасибо, посмотрел. Все, посмотрел. Ой, Десертный черный. Спасибо Нас вам огромное. Дякую вам Взаимно. дуже, Взаимно. Мы подальше к вам перемог. Натхнение. Да. Спасибо. Да. И мы увидимся после рекордов.